невоспитанная собака. Я принципиально не обучаю свою собаку командам. Она знает 2, 3, 4 и то, а не для того, чтобы просто выпендриться перед друзьями. Рассказываю почему. На самом деле собаки, во-первых, очень сильные эмпаты, и они чувствуют вообще все наши эмоции. Во-вторых, собаки очень хорошо запоминают человеческую речь, могут запомнить от 165 до 300 слов в жизни. И в принципе, не обучать собаку командам – это норм. Можно прекрасно контактировать и коммуницировать даже без команд. Представьте себе. То есть просто разговаривая с ней как с обычным нормальным живым существом, и она через какое-то время просто начнет вас понимать. Вот так.